Наконец-то, спустя 5 лет, я вернулся со службы, чтобы жениться на тебе, Ханна. Сэр Кингсли Болдуин, с возвращением! Ханна, наконец-то я могу сказать тебе, что гендиректор, который тайно оплачивал твое обучение, стажировку и исследования, это все я, твой возлюбленный с детства. Сэр, как вы велели, мисс Ханна Снис станет руководителем научного отдела в компании Синклер. Скажите ей, что все это время это были вы, кто тянул за ниточки за кулисами, продвигая ее. Ханна блестящая молодая же. Я это знаю. Сегодня вечером большая церемония подписания. Мисс Ханна пригласила вас. Тайного гендиректора корпорации Королей. Я приду и попрошу ее выйти за меня. Подготовьте 3 свадебных подарка для меня. Да, сэр. Подвезти вас? Не нужно. Я не ступал на эту великую землю 5 лет. Пожалуй, пройдусь пешком. Здесь мы встретились, Ханна. Вот ты где. Выглядишь неплохо, как на фото. Вам помочь, мисс? Шарлотта Синклер. Председатель компании Синклер. Выпускница Гарварда, миллиардерша-наследница. Это моя машина. Она председатель компании, в которую идет Ханна. Нельзя, чтобы она узнала, что я гендиректор корпорации Королей, пока я сам не раскрою это на сегодняшней церемонии подписания. Кингсли Болдуин. Род занятий — солдат, вернувшийся домой. Без образования. Моя машина — вот эти ботинки. Тебе не хватает одного. Ты станешь моим мужем. Ты станешь моим мужем. Твоим мужем? Да. Мой помощник устроил фиктивный брак, помнишь? Я заплачу тебе 10 тысяч в месяц на 3 года. После этого мы разведемся, и ты получишь еще 1 000 000. Ладно, давай поженимся. Простите. Думаю, вы ошиблись человеком. Видите ли, у меня уже есть девушка, и она вот-вот придет. Я... Извините. Должно быть, я перепутала человека. Элен, где тут мужчина для фиктивного брачного контракта? Ты же... Как наш эксклюзивный энергетический проект? Я знаю этот проект. Шарлотта Синклер обладает острым деловым чутьем. Наш проект атаковали, и мы потеряли миллионы всего за полчаса. Это плохо. Мы участвуем в тендере на инвестиции корпорации Королей. Нельзя позволить, чтобы эти потери сорвали наши шансы. Продайте акции немедленно. Но, мисс Синклер, вы потратили годы на этот проект. Иногда приходится чем-то жертвовать, чтобы достичь самых высоких целей. Мне нужны эти инвестиции. Это мой единственный шанс вырваться из брака по договоренности, в который меня втянула семья. Продавайте. Постой. Я не могу на тебе жениться, но я могу помочь тебе. Подожди. Я не смогу на тебе жениться, но я могу помочь тебе. Смотри, примерно через 5 минут НАТО объявит о новой торговой сделке, которая резко простимулирует зеленую энергетику. Твой энергетический проект взлетит. Не продавай, пожалеешь. Что, ты взял это из Reddit или как? Даже если так... Но компания Синклер имеет лучших аналитиков данных во всем мире. Если они не могут предсказать подобное этому, то кто сможет? Доверься этому солдатику. Все равно речь о паре минут ожидания, к чему спешка. Прошу меня извинить, моя девушка и ее мать здесь. Терпение. Поверь мне. Леди Синклер, кто это был? Нам все равно продавать? Да. Продавайте. Терпение. Поверь мне. Зачем мне ему верить? Подождите. Все равно это пару минут. Посмотрим, что будет. Ханна, прошло так много времени. Смотри, я все это время носил наше кольцо обещания. Мы с тобой. Кингсли, нам нужно расстаться. Расстаться? Да,
Это я и сказала. Мы выдержали 5 лет отношений на расстоянии. Зачем расходиться сейчас? Дальше будет только лучше. Я не вижу у тебя будущего. И у нас. Ты не дашь мне ту жизнь, что я хочу. Я дал тебе все, что ты просила. Разве этого мало? Ты про пару тысяч долларов, что ты даешь ей каждый месяц? Ты вообще знаешь, кто моя дочь? Я номер 1 в биомедицинских исследованиях в США и самая молодая среди женщин-лауреат Нобелевской премии. Даже Леди Синклер, гендиректор компании Синклер, пригласила меня возглавить научный отдел. Теперь я зарабатываю миллионы. А ты кто? Никто. Ты правда так думаешь обо мне, Ханна? Я заслуживаю большего. Ты не помнишь? Я отказался от Еля, пошел в армию, чтобы оплатить твою учебу. Ты хоть представляешь, что мне пришлось пережить? Что я видел на том поле боя? Как ты смеешь давить на жалость? Потому что ты идиот. Я не просила тебя делать это. 5 лет спустя у тебя за душой ничего не осталось, кроме этой грязной военной формы. Не смей не уважать форму. Ты вернулся со службы без работы. Хочешь, чтобы я тебя кормила? Я не могу выйти замуж за жалкого труса. Труса? Я рисковал жизнью не только ради страны, но и ради тебя. Ты так любишь переворачивать свои корыстные намерения в громкие оправдания. Своим успехом ты обязана мне. Как ты смеешь присваивать заслуги? Ты всего лишь необразованный кусок мусора. Кингсли, ты, может, и давал мне деньги, но это копейки по сравнению с таинственным гендиректором, который поддерживал меня за кулисами. Таинственный гендиректор? Король корпорации королей. Он всплыл, сбив несколько бизнес-магнатов всего за пару лет. Теперь он владеет крупнейшим конгломератом в мире. Я король корпорации королей. Все мои стипендии, гранты на исследования и обе мои степени — все благодаря ему, а не тебе. Понятно. Думаешь, нашла себе супер-мега-сахарного папочку и пинком отправляешь меня подальше? Мне нужен только настоящий мужчина, у которого есть все, а не какой-нибудь нищеброд, которому надо отдать руку-ногу, чтобы еле сводить концы с концами. Ты оскорбила моих братьев по оружию. Я думал, что сегодня будет радостный день, но, Ханна, ты показала свое истинное лицо, и поверь, ты об этом пожалеешь. Ты все еще не понимаешь, да? Компания Синклер устраивает сегодня для меня грандиозную церемонию. Вся элита соберется лишь за тем, чтобы встретиться со мной. Тебя даже не пригласили. С чего бы мне жалеть, что бросила такого, как ты? А знаешь ли ты, что вообще-то я причина, по которой для тебя устроили эту церемонию? А знаешь ли ты, что вообще-то я причина, по которой для тебя устроили эту церемонию? Еще скажи, что моя дочь попала в Sinclair Enterprises благодаря тебе. Ты угадал. Ты хоть понимаешь, какая это огромная компания? Ее создала женщина номер 1 в списке Forbes, леди Синклер. С меня хватит. Я знаю, ты хочешь меня вернуть, но сейчас ты лишь выставляешь себя посмешищем. Ну вот, прошло 5 минут. Зачем я послушала этого парня? НАТО объявила торговое соглашение. Акции зеленой энергетики взлетают в цене. Что? Он был прав. С этой победой мы обеспечим себе инвестиции корпорации королей. Поздравляю, леди Синклер. Теперь тебе не придется больше переживать из-за брака, устроенного семьей. Кто он такой? Как он предсказывает будущее? В нем что-то большее, чем кажется. А еще гендиректор корпорации королей подтвердил участие в церемонии подписания. Легендарный король корпорации королей придет на мое мероприятие? Сделайте так, чтобы оно было максимально грандиозным. И все это благодаря этому солдату. Я должна выяснить, кто он. Леди Синклер создала многомиллиардную компанию без всякой помощи со стороны семьи. Она мой кумир. И однажды я ее превзойду. Ты? Превзойти Шарлотту Синклер? Не пытайся замахнуться выше, чем можешь. Ты недостаточно хорош. Ты ничего не знаешь, Кингсли. Гендиректор корпорации королей будет сегодня на церемонии, и все увидят, как высоко он меня ценит.
Значит, ты уверена, что подцепила гендиректора корпорации королей, и он даст тебе всю власть, статус и богатство, о которых ты всегда мечтала? И ты думаешь, что заполучила гендиректора компании King's Corp? Что он даст тебе всю власть, статус и богатство, о которых ты когда-либо мечтала? Иначе зачем он поддерживал бы Хану все эти годы? Разумеется, ему нравится моя дочь, и только он подходит Ханне. Жаль, что ты не увидишь меня сегодня ночью во всей красе, но хотя бы тебе не придется ревновать, когда увидишь меня с настоящим королем. Вау. Твоя наглая самоуверенность заслуживает награды. Не переживай. Я приду, чтобы смотреть, как ты падешь. Ты умеешь только одно — блефовать. Порвать с трусом, как ты, — лучшее решение в моей жизни. Запомни, что сказала. Не трать слова зря на это жалкое ничтожество, Ханна. Пойдем по магазинам и впечатлим гендиректора сегодня. 5 лет, и это то, как она на самом деле меня видит. Не дождусь, чтобы увидеть ее лицо, когда она узнает, что таинственный гендир — это я. 5 лет жертвы ради этого? Ай, Я только что спас вашу компанию, и это ваше спасибо? это была удачная догадка, но я все же отблагодарю. Женившись на вас. Вау. Вы ничего не упускаете, да? Меня только что бросили, а вы мне предлагаете выйти за вас? Я просто пытаюсь помочь вам отомстить. Вы разве не хотите увидеть ее реакцию сегодня вечером, когда я объявлю на церемонии подписания, что вы мой муж? Интересный поворот событий. Ладно. Мисс Шарлотта Синклер, я настоящим обещаю вам, во что бы то ни стало, пока вы моя жена, я буду дорожить вами и защищать вас каждый божий день. А вы? Защитите меня? Вы хоть представляете, во что я влипла? Как я и сказал, во что бы то ни стало, я обеспечу вашу безопасность. Я решу все ваши проблемы. Самоуверенно. Тогда сможете достать мне инвестиции корпорации королей? Пустяки. Дайте мне предложение по энергопроекту, а остальное я улажу. Обещаю, я достану вам эти 10 миллиардов. 10 миллиардов? Мне бы повезло выбить хотя бы один. Поверьте мне. Отправлено. А теперь пойдем распишемся. О, прямо сейчас? Мы теперь и правда женаты. Я пойду поправлю макияж. Через пару минут вернусь и объявлю, что вы мой муж. Кто все эти люди? Это все гендиректоры дочерних компаний леди Синклер. Смотри, как они сейчас подойдут и будут заискивать передо мной. Так вот он, звездный исследователь сегодняшней церемонии. Самая молодая женщина-лауреат Нобелевской премии. Леди Синклер чествует вас своим личным присутствием. Такого еще не было. Не волнуйтесь, я обязательно вас представлю. Прошу прощения. Как, черт возьми, ты сюда пробрался? Не оскорбляй меня. Мне не нужен черный ход, как тебе. Я просто вошел прямо через парадный вход. Ты простолюдин. Это мероприятие семьи Синклер. Перестань преследовать меня и убирайся. Твоя наглость удивляет меня, Ханна. Звезда сегодняшнего вечера — леди Синклер. Не ты. Вечеринку устроили, чтобы принять меня в компанию. Оглянись вокруг. Мы элита этого города. Тебе здесь не место. Так что наберись уважения к себе и уходи. Мистер Диксон, леди Синклер выбрала провести это мероприятие в вашем отеле, а охрана у вас подводит. Как они могли пропустить сюда этого подонка? Сопляк. Ты смеешь пытаться сорвать мои шансы произвести впечатление на председательницу корпорации Синклер? Я вышвырну тебя. Как я сказал, я честно прошел через парадные двери. Ха-ха-ха. А где твое приглашение? Никто не проходит без приглашения, если только ты не леди Синклер или король из King's Corp. Но это как раз и есть я.
Après 5 longues années de déploiement militaire, je vais enfin pouvoir t'épouser, Anna. Sir Kingsley Baldwin, bon retour parmi nous. Anna, tu vas finalement découvrir que le mystérieux PDG qui finançait secrètement toutes tes études, ta formation, tes recherches, durant tout ce temps, c'était moi, ton amour de jeunesse. Sir, comme vous l'avez ordonné, Mademoiselle Anna sera nommée directrice de recherche et développement du groupe Sinclair. Allez-vous lui dire que c'était vous qui agissiez dans l'ombre pour la hisser au sommet? Anna est une brillante jeune femme. Je n'ai pas fait grand-chose. Un gala exceptionnel a été organisé en son honneur ce soir. Vous êtes convié par Mademoiselle Anna en tant que PDG secret défense souverain. J'y serai. Et je lui ferai ma demande. Fais préparer 3 cadeaux de mariage pour moi. Oui, sir. Devrais-je vous y conduire? Négatif. Voilà 5 ans que je n'ai pas mis un pied dans ce magnifique pays. Je pense que je vais flâner un peu. Notre premier rendez-vous, c'était ici, Anna. Te voilà. Tu as meilleure allure que sur tes photos. Je peux vous aider, mademoiselle? Charlotte Sinclair, présidente du groupe Sinclair, diplômée d'Harvard, des milliards en héritage. Et voici mon carrosse. C'est la présidente de la grande multinationale qu'Anna va rejoindre. Je ne peux pas la laisser soupçonner de mon identité de PDG des fonds souverains, pas avant ma révélation surprise au gala de ce soir. Kingsley Baldwin. Profession, soldat de retour au pays. Éducation au niveau bac. Quant à mon carrosse, je suis venu à pied. Tu as oublié une chose. Tu es mon futur mari. Tu es mon futur mari. Ton mari? Oui. Mes assistants t'ont envoyé le contrat de mariage. Tu as oublié? On s'était mis d'accord 10 000 par mois pendant 3 ans. Puis lors du divorce, et tu reçois 1 million en cash. Pas qu'on perd notre temps, mais nous allons nous marier. Pardonne-moi, je pense que tu me méprends pour quelqu'un d'autre. Vois-tu, j'ai déjà une petite amie. Il ne va pas tarder, d'ailleurs. Oh. Et... Désolée. C'est vraiment la honte pour le coup. Hélène, bon sang, où est passé le type du mariage arrangé? Tu m'avais pourtant dit... Pardon? Comment se porte notre projet sur les énergies renouvelables? J'ai entendu parler de ce projet. Charlotte Sinclair a une vraie vision pour les affaires. Notre projet a pris un sacré coup et nous sommes en train de perdre des millions à l'heure que nous parlons. Ce n'est pas bon. Pile lorsque nous étions au milieu des négociations pour le financement des fonds souverains. Nous ne pouvons pas laisser ce contretemps nous anéantir. Vends l'intégralité de nos actions. Mais mademoiselle Sinclair, vous portez ce projet depuis des années. Parfois, il faut être capable de sacrifier une chose que l'on tient à cœur pour rêver plus grand. J'ai besoin de cet accord avec les fonds souverains. C'est mon unique chance de me sortir de ce mariage bidon et assurer la pérennité de ma famille. Vends tout. Attends. Je ne suis peut-être pas ton futur faux mari, mais pour ça, je peux t'aider. Attends. Je ne suis peut-être pas ton futur faux mari, mais pour ça, je peux t'aider. Écoute, dans pas plus de 5 minutes, l'OTAN va annoncer de nouvelles mesures énergétiques qui vont drastiquement changer les taxes écologiques. Ton projet sur les énergies renouvelables va devenir une pépite d'or. Ne vends pas. Tu le regretterais beaucoup. Quoi, on t'a dit ça au PMU du coin? Ce n'est pas grave, le PMU. Je ne juge pas, mais tu sais, le groupe Sinclair possède les meilleures analyses du monde entier. Si même eux ne peuvent pas prédire une info aussi capable, qui le pourrait? Et foi en ce bon soldat. Et puis attends juste 5 minutes. Qu'est-ce que ça change? Je me permets de disposer. Ma petite amie et sa mère viennent d'arriver. Juste 5 minutes. Crois-moi. Dame Sinclair, à qui parlez-vous? Vendons-nous toujours? Oui. Vends tout. Juste 5 minutes. Crois-moi. Pourquoi j'ai envie de lui faire confiance? Attends. Attendons quelques minutes. Voyons ce qui peut arriver. Anna, tu m'as tellement manqué. Regarde. J'ai porté notre bague de fiançailles sur moi tout ce temps. J'ai pensé à toi tous les... Kingsley, toi et moi, c'est fini. Fini?
Ouais, tu m'as bien entendu. Tout ce que l'on a vécu pendant ces 5 années de relation longue distance, pourquoi rompre maintenant? Le meilleur est à venir. Je n'entrevois pas d'avenir avec toi. Je ne crois pas en nous. Si tu ne peux pas m'offrir une vie de rêve... Je t'ai donné tout ce que tu as pu demander, n'est-ce pas assez? Oh, parles-tu des misérables quelques milliers d'euros par mois que tu lui as envoyés? Tu sais qui est ma fille? Je suis la meilleure chercheuse biomédicale du pays. La plus jeune lauréate d'un prix Nobel de tous les temps. Mais Madame Sinclair, la présidente du groupe Sinclair, m'a pressée d'être sa directrice du département de recherche de développement. Je vaux des millions à présent. Et toi, tu veux combien? Que dalle. Est-ce vraiment tout ce que tu penses de moi, Anna? Je mérite mieux. Et les sacrifices que j'ai faits? J'ai abandonné ma bourse à Yale pour rejoindre l'armée dans le but de payer tes frais d'université. As-tu même idée des souffrances que j'ai endurées, des choses que j'ai vues sur les champs de bataille? Comment oses-tu me culpabiliser? Ça ne me concerne pas. Toi et tes choix de vie idiots. Nous voilà 5 ans plus tard, et tu n'as rien à me proposer à part cette... uniforme militaire moisi. Ne manque pas de respect à l'uniforme. Tu reviens de guerre sans emploi. Et tu veux que je te nourrisse aussi? Je ne peux pas me marier à un minable lâche. Un lâche? J'ai mis ma vie en jeu au front. Pour mon pays, mais aussi pour toi. Tu as toujours su tourner tes intentions égoïstes en de nobles excuses. Tu n'aurais pas percé sans moi. De quel droit prends-tu sans mérite? Tu n'es qu'une petite ordure, et sans diplôme en plus. Kingsley, tu m'as certes envoyé de l'argent, mais ce sont des miettes. Un PDG anonyme m'a bien plus aidé, sans rien réclamer. Un PDG anonyme? Oui, le roi lui-même est PDG des fonds souverains. Il a absorbé presque tous les plus grands magnats du monde, juste en quelques années. Il dirige désormais la plus grande filière mondiale. C'est bien moi le roi et PDG des fonds souverains. Mes formations, les financements de mes recherches et mes 2 doctorats, tout ça est grâce à lui. Pas toi. Je vois. Tu penses avoir enfin trouvé ta pompe à fric pour la vie, et du coup tu me laisses tomber. Tout ce que je veux, c'est un homme. Un vrai. Pas une raclune bidée avec juste un bac comme toi qui va soi-disant en guerre uniquement pour toucher la pension militaire. Tu es en train d'insulter mes frères d'armes. Aujourd'hui était censé être un jour de célébration, mais Anna, tu viens de me montrer qui tu es véritablement et crois-moi, tu vas t'en mordre les doigts. Tu ne comprends vraiment rien, hein? Ce soir, le groupe Sinclair organise un grand gala en mon honneur. La crème d'élite sera présente, juste pour faire ma connaissance. Et toi, tu n'y es même pas convié. Alors pourquoi regretter larguer une farce comme toi? Si seulement tu savais que je suis la seule raison que l'on organise un gala en ton nom. Si seulement tu savais que je suis la seule raison que l'on organise un gala en ton nom. Arrête tes conneries, tant que nous y sommes, tu vas dire que ma fille est entrée dans le groupe Sinclair grâce à toi? Exactement. As-tu même idée de l'immensité du conglomérat que le groupe Sinclair est, créé par la femme listée numéro 1 par Forbes, Dame Sinclair? Toi et moi, c'est du passé. Je sais que tu veux me récupérer, mais pas au point de te ridiculiser ainsi. Eh bien, merci pour les 5 minutes gâchées. Pourquoi j'ai écouté ce type? L'OTAN vient de conclure un accord sur les 10 prochaines années. Les énergies renouvelables voient une popularité sans précédent. Oh, mince! Il avait raison. C'est une grande victoire. On pourra sécuriser l'investissement des fonds souverains. Félicitations, Madame Sinclair. Avec ceci, vous n'avez plus à vous inquiéter du mariage arrangé par votre famille. Qui est-il? Comment peut-il prédire l'avenir? Il doit être sûrement plus important que son humilité dit. De plus, le PDG des fonds souverains vient de confirmer sa présence à la cérémonie de signature. Le légendaire roi et PDG des fonds souverains sera présent à mon gala. Fais en sorte que ce soit le plus grandiose possible. Je dois beaucoup à ce soldat. Je dois en savoir plus sur lui. Dame Sinclair a fondé un empire milliardaire par son seul génie sans l'aide de sa famille. Elle est mon idole. Et un jour, je la surpasserai. Pardon? Toi, surpasser Charlotte Sinclair? Ne crois pas que tu feras le poids dans la cour des grands. T'as pas le niveau, tu n'en sais rien. Kingsley, le PDG des fonds souverains, sera à la cérémonie de ce soir. Et tout le monde verra à quel point il me valorise. Non seulement tu penses t'être mis dans la poche le PDG des fonds souverains,
Mais tu penses aussi qu'il te donnera tout le pouvoir, le statut et la richesse de tes rêves? Non seulement tu penses t'être mis dans la poche le PDG des fonds souverains, mais tu penses aussi qu'il te donnera tout le pouvoir, le statut et la richesse de tes rêves? Pour quelle raison supporterait-il Anna durant toutes ces années? C'est évident, il aime ma fille. Il est le seul capable de supporter Anna. Dommage, tu verras pas ma gloire ce soir. Au moins, ça t'évitera de te sentir jaloux quand tu me verras aux côtés d'un vrai roi. Ton insolence du pouvoir mériterait une médaille. Ne t'inquiète pas, je serai là pour voir ta chute. Tout ce que tu sais faire, c'est de bluffer. Larguer la farce que tu es a été la meilleure décision que j'ai prise toute ma vie. Souviens-toi bien de tes mots. Ne perdons pas notre temps avec ce pathétique péché, Anna. Allons faire du shopping, histoire d'en mettre plein la vue au roi ce soir. 5 ans pour ça, elle me voit comme un moins que rien. Je meurs de patience de voir la tête qu'elle fera lorsqu'elle découvrira que c'est moi, le mystérieux PDG. 5 ans de sacrifice pour ça. Aïe. Je viens de sauver ta société, c'est comme ça que tu me dis merci? Sûrement un coup de chance, mais je comptais bien te remercier. En t'épousant. Waouh, on perd pas de temps avec toi, hein? Je viens de me faire larguer, et tu me demandes en mariage? Ne te la joue pas trop. J'essaie juste de t'aider à te venger. Ne me dis pas que ça te tente pas de voir sa tête ce soir, au gala pour sa signature, quand j'annoncerai qu'on est mariés. Le destin réserve toujours des surprises. Très bien. Mademoiselle Charlotte Sinclair, je, si présent, fais la promesse, pour le meilleur et pour le pire, de te prendre pour épouse, te chérir et de te protéger, jusqu'à ce que la vie nous sépare. Toi? Me protéger. Si tu savais dans quel genre de pétrin je suis... Comme je viens de le promettre, pour le meilleur et pour le pire, je te protégerai. Je résoudrai tous tes problèmes. Si confiant. Tant qu'à faire, tu peux m'aider avec l'investissement des fonds souverains? Oh, bien entendu. Envoie-moi la proposition du projet d'énergie renouvelable et je m'occuperai du reste. Je m'engage à te sécuriser un accord de 10 milliards. 10 milliards? Juste 1 milliard sauverait ma société. Fais-moi confiance. Envoyé. Bon, allons nous marier. Oh là, maintenant, tout de suite? Voilà, officiellement marié. Avant la nouvelle, je vais aller rafraîchir mon maquillage. Je reviens dans pas trop longtemps pour l'annonce à tout le monde que nous sommes mari et femme. Qui sont tous ces gens? Ce sont les PDG des principales filières du réseau de Dame Sinclair. Regarde-les tous venir me lécher les bottes. Voilà donc la vedette de la soirée. La chercheuse que le monde s'arrache. La plus jeune lauréate d'un prix Nobel de l'histoire. Dame Sinclair vous honore carrément par sa présence. Elle n'apparaît pas souvent en public. Oh, vous inquiétez pas. Je m'assurerai des présentations. Excusez-moi. Comment tu as fait pour entrer ici en douce? Ne m'insulte pas. Je n'ai pas besoin qu'on m'invite comme toi. Je suis simplement passé par la porte d'entrée. Un clochard comme toi? Tu te trouves à un gala de Dame Sinclair? Arrête de me harceler et rentre chez toi. Ton arrogance me fascine, Anna. La vedette du gala de ce soir est Dame Sinclair, pas toi. Cette soirée est en l'honneur de mes débuts dans le groupe. Regarde autour de toi. Nous sommes l'élite de la ville. Tu n'as pas ta place ici. Maintenant, sois digne et casse-toi. Monsieur Dixon, Dame Sinclair a choisi votre établissement pour accueillir ce gala, mais votre sécurité laisse à désirer. Comment ce bozo a-t-il réussi à s'introduire ici? Ordure. Tu oses venir ruiner mes chances d'impressionner la présidente du groupe Sinclair. Je vais te montrer la sortie. Comme je l'ai dit, je suis simplement rentré par l'entrée principale. Où est ton invitation? Personne ne peut mettre un pied ici sans une invitation, mis à part Dame Sinclair ou le roi en personne. Mais c'est exactement qui je suis.